Хотите поговорить о Боге? Есть мнение, отдельные священнослужители превратили православие в свой собственный культ. Недавно это подтвердил сам патриарх, лишив сана известного чихачевского старца Ионикия. Его знают все православные, к нему организовывают туры со всех уголков страны. 40 лет он служит в своей, как ее называют, обители в Ивановской области. И вдруг такой почитаемый прихожанами отче впадает в немилость. Что вообще о нем известно? Из официальной биографии: в деревню Чихачево прибыл в конце 70-х, стал служить в местном храме настоятелем. Со временем Ионикий построил там же новый, большой храм, корпуса для паломников и так называемых трудников, те, кто трудится у него на хозяйстве. А еще крупнейшее в регионе животноводческое производство, свинарники, коровники, курятники. За ними ухаживают те, кто остается служить. Образовался этакий скит, не получивший, однако, официального статуса монастырской обители. За 40 лет Ионикий успел обрасти не только шикарной бородой, но и землями вокруг старинного храма. Человек лендлорд, да, и работает на этих его угодьях его рабы. И вот осенью 2020-го почему-то питерский депутат Евгений Марченко направляет запрос в прокуратуру с просьбой проверить чихачевского старца, действительно ли он стал лидером секты и рабовладельцем. Так вот, переживания Марченко начались со странного обращения некой Екатерины Рыбиной. Девушка сама побывала в этой обители, и ей там, мягко говоря, не очень понравилось. Служба там проходит исключительно ночью. Начинается около часа ночи, в 7 утра ему уже надо выходить на работу. Тяжелый физический труд и скотские условия проживания полностью подавляют волю человека, лишают его способности адекватно мыслить. Почему она обратилась к Марченко, не сообщалось. Еще страннее выглядели заявления Екатерины, что чихачевские промыли мозги ее матери, заставляли женщину работать. И самое интересное, требовали переписать жилье в пользу Ионикия. В самих Чихачах все эти заявления тут же окрестили бредом, предложили приехать, послушать, что говорит старец и его почитатели. Так в паломнический тур отправились сотрудники Следственного комитета. Провели обыски, изъяли стопки денег и травматическое оружие. Даже возбудили дело о незаконном удержании людей. Самого старца на то время отстранили от служения и предложили покаяться перед местным епископом. За неповиновение Ионикия уже сравнили с порицаемыми Сергием Романовым и Виссарионом. Чихачевский батюшка таки не пошел на мировую с епархией, а значит, пошел против официальной церкви. И мы расскажем, почему. А также расскажем, кто его приближенные и какую недвижимость они отжали у своих послушников. А пока отправляемся в тур паломничества в Чихачево. По легенде, 2 брата едут по святым местам. Это к нам назначили встречу в торгового центра Перовский. Там должен остановиться автобус. Медицина сказала, чтобы не опаздывали, в 15:30 отправление. Спешим уже. Все, двигаем. Медицина очень ждет. Номер автобуса она сказала? 177. Вот он, Мерседес, весим на Мерседесе. Куда на экскурсию уезжаем? Это в Чихачево можно, да? Записывать. Да, запишите. Имя, фамилия, отчество и номер вашего телефона. Вы? В доме. Ну, все понятно. А, ты пишешь из Питера. Все хорошо, все, теперь понимаю. Все хорошо? Да. Вы первый раз, батюшка? 400. Ага. Так, 1, 2, 3, 4, 5. Ну, сейчас я сюда и дом ставлю, да? Перестаем, да, хорошо. 200 рублей, да? Едем мы с вами в Свято-Никольскую обитель случай хочу, где трудится наш любимый батюшка, архимандрит, отец Ионикий. До обители 400 километров. Мы сейчас выезжаем на Горьковское шоссе, проезжаем Владимир, Суздаль, Шую, Палих, если вы слышали, такие города, да? И приезжаем в обитель примерно к часу ночи. Где-то в 2 часа ночи в обители начинается служба. Все, Влад, мы можем ехать. Сейчас этот фильм про батюшку. Интересно посмотреть, что уже не наваяли. Всех деревень чувствовали его духовную силу и находили здесь утешение. Тут более обстроился, обжился. Хотел отсюда уходить, а старец мне запретил. Не то что говорить, а и думать об этом. Сказав то, что это
место старинное. И чтобы там, где ничего нет, чтобы там был город. Промежуточная остановка. Здесь мы подобрали некую флотилию. Посмотрели фильм, и вот в фильме интересный момент сказал старец, как его сейчас называют. Не место красит человека, а человек место. Если хороший пиар, то действительно тебя знают. А вам посоветовали Кианики? Да вы знаете, у меня просто дочка очень болеет. Вашего возраста, у нее была в свое время анорексия. Мы ездим к Матрёне частенько в Москве. Ну, и там ей дали иконку, там с телефонами. А у Аники мы были, мы давно были. Вот. То есть она болеет очень давно. И сейчас вот такое тяжелое состояние, что она меня и послала. Христос воскресе! Значит, для тех, кто меня не знает, меня зовут Фатима. Вы уж простите, если не успела доехать до Москвы. Здесь у меня по дороге, слава Богу, встретили. Дальше я буду сопровождать вас, дочь хочу, до встречи с батюшкой Аникой. Батюшка Аника читает древние молитвы, собственно говоря, ради которых многие из вас и едут. А это называется отчитка. То есть вы будете научены отчитывать. А если батюшка кому-то скажет остаться, вы готовы? Нет. Ну ладно. Значит, вообще я хочу сказать, что батюшка Аники многих оставляет. Ну, то есть нельзя отказаться? То есть, вообще батюшка, когда приезжают люди из других городов, он мне уже однажды сделал серьезное замечание, чтобы люди обратные билеты не покупали. Так что у нас было сколько случаев, что по дороге сдавали билеты. У нас храмы в Москве были закрыты. Да, а мы поехали туда и были на Пасху. Но батюшки никогда службы не прерывались. Так вот, значит, начались серьезные проблемы в епархии, в том плане, да, что они закрыли, опечатали новый храм. На территории прихода следователи провели обыски. В доме настоятеля храма Ионики была изъята документация, доказывающая факты отчуждения недвижимого имущества прихожан в пользу священнослужителя и связанных с ним лиц, не имеющих отношения к Русской Православной Церкви. Но, слава Богу, батюшки свой храм, который выстроен на его земле, причем началось строительство очень давно. Епархия ставит такие условия, что если батюшка отдаст новый храм, то откроется старый. Понятно? Кому отдаст? Епархии. А зачем им епархия? Ну как? Ну так вы знаете, в епархии, вот вы сегодня увидите храм такой. Конечно, епархия очень важна. Да еще в честь царских мучеников. Из-за денег, вы думаете? Из-за денег тоже. Все взаимоотношения, то есть все вот эти сложности идут из-за денег. Храм, в котором вы были, мы его даже не называем храмом. Это просто такое сооружение, которое... Это мы вот деревянный храм, это новая постройка. Да, это новая постройка, его даже не назовешь храмом. Никаких документов, что земля на епархию, просто нет. Вот. Отец Ионики его строил для себя. Там фанатичные люди, которые приехали за чудом. Мне кажется, что они ищут на самом деле такого чуда, и они думают, что это чудо произойдет. Он имеет сан архимандрита. Архимандрит обычно это сан, который дается уже священник, старший священник, который в монастырях. Получается, что, скорее всего, он может себе и представить, что это как обитель. Красота. Короче, чувак выжрал целую бутылку водки. И ему приспичило, поэтому он полдороги молился другому богу, похоже, чтобы водитель сделал остановку. Небольшой пит-стоп подкрепиться в придорожной кафешке. Кто причащается, на компот не налегает, в остальном ни в чем себе не отказывает. Особенно Егор. Ну, в монастыре ты будешь оставаться, да? Не. Так тоже туда и обратно, получается. А ты что, решил остаться? А мы
Ну, я не знаю, вот говорят, что оставаться надо. А о чем сидишь? Алкоголь был. Я тоже А ты я сейчас бухаю. Я вот тоже пью. Еду вроде, как. Ну, за мамой, мама стоит. Будем трапезничать. Здесь считают. Из 5 столиков везде считают деньги, записывают, требуют. Великолепно. Короче, сейчас был прекрасный разговор с Фатинией. Думали, объяснить, что мы уезжаем, не остаемся в Монастыре, не уезжаем назад в Москву. Она сказала, все разговоры будут только после батюшки. Знаете почему? Потому что он может, если он повелит остаться, говорит, мы же не случайно едем к Ионике. И если он повелит остаться, нужно оставаться. В обратном случае придут скорби. И вот еще в чем фишка. Перед тем, как заходить, я осведомлен деньгами. 15-17 тысяч. Тысячными, но все равно заметил. Ионикий сейчас вполне уже обеспечен, и он все-таки тоже понимает, или во всяком случае те, кто там возле него понимает, что сейчас к ним большое внимание, поэтому там с деньгами они сейчас поаккуратнее себя ведут. Не так, раньше рассказывали, что в этих автобусах уже там вытряхивали кошельки у всех весьма основательно. А за другое, там из записочки, а там из-за молебена, за это. Когда человек остается, то в результате он дает гораздо больше. Родится о восстании Рождества веку. Значит, милые паломники, еще разочек, я вас очень прошу, отнеситесь ко всем словам, которые будет вам батюшка Ионикий говорить. Если кому-то батюшка скажет остаться, значит, надо остаться. Был у нас случай, когда приехала мамочка со своим сыном, у которого зависимость. Батюшка сказал остаться. Вот, а он ни в какую. Все, побежал в маршрутку, его не выкурить оттуда. Мама бежит к батюшке, а батюшка говорит, не искушай меня, нет воли Божией уезжать. Причем оставлял и какую. Ну, ни в какую. Они поехали. Я говорю, так, сидите и молитесь всю дорогу, чтобы мы доехали. Как события дальше разворачиваются? На именины 23 февраля Валентины ее сыночек куда-то пошел по каким-то делам. И представляете, падает. Где-то там льдинка какая-то, он падает и разбивает себе позвоночник. И в результате он становится тяжело больным, прикован к кровати. И мама за ним ухаживает. А многие по-прежнему, хотя и ушли, но они боятся сверхъестественного воздействия лидера секты. В лучшем случае 1% какие-то, как пытается там что-то сказать и так далее, 1% из тех, которые вышли из секты. Другой случай был из Санкт-Петербурга. Приехал тоже мать привезла своего сына. Сын ни в какую. Убежал из обители. Там проселочные дороги, по которым очень редко ходят машины. И что вы думаете, откуда ни возьмись, едет машина, женщина за рулем и сбивает этого парня. Слава Богу, живой, но попал в больницу. Она говорит, сколько еду по этой дороге, никогда никого не было. Все-таки интересный рассказ Фатинии, как женщина за рулем сбила беглеца из Чихачева. Эта машина, видимо, Toyota Land Cruiser 200, авто не для бедных, и на нем, как говорят в округе Чихачей, ездила приближенная Ионикия. А вы в курсе, что у него медсестра на 200 едет? Медсестра его? Батюшки. На чем? На 200, на крузаке. Он в Клузере 200? Да. Смотрим отчет по автомобилю. Числится за Ольгой Морозовой. В мае 16-го наезд на пешехода. Удар справа спереди. Возьмите пакеты, пожалуйста. Кстати, можно идти, правда? Да, сейчас я куртку надену.
Здравствуйте. Стоит не здороваться, что делать? Чего? Ничего. Собственно, сама служба. Я увидел, как с десяток людей бьются лбом о деревянный пол, вскакивают, а потом снова падают на колени, и так на протяжении нескольких часов. Как и услышал так называемую отчитку «изгнание бесов». Не видел, так как в церкви Ионикия мужчинам можно стоять только справа от алтаря, а женщинам слева. Мужики еще вроде как держались, только глаза закатывали, а вот дамам пришлось туго. Службу вел, внимание, лишенный сана монах Петр Рубан. Он под запретом. В свое время жил в Казани. Друзья говорят, якобы сделал много добрых дел, но по-настоящему все-таки расцвел в Ивановской области. Что интересно, еще в 19 году все вместе служат в местных храмах. Представители епархии отец Петр поздравляет верующих с праздниками, говорят о явлении Господа. Уже в 20-м между священнослужителями епархии происходит конфликт. Петра Рубана, некого отца Сергия и, собственно, самого Ионикия объявляют лжесвященниками. Кого-то лишают сана, кому-то запрещают служить. Он у нас сейчас находится в запрещении, он запрещенный. Получается, что он сейчас не благословлять, не носить священнической одежды он не может. Но мы с вами видим все наоборот. Есть видео в Ютубе, где он уже, будучи запрещенным в священнослужении, он показывается в облачении. Покаяние с его стороны пока мы не видим. У нас сравнивают сейчас с Сергием Романовым, который тоже у нас уже лишен, я так сам знаю. Отец Сергий! Также и Владимир Головин, который тоже молитв по соглашению. У обитателей Чихачева свое мнение. Якобы гонения начались с противостояния местного епископа и Ионикия, а священники вообще ничего богопротивного не делали. И вот сложилась такая ситуация, что батюшке помогать некому. А священники, которые приезжают из других епархий, сразу же, в общем, снимали с них крест. В общем, за это, то, что помогали батюшке-то. По окончании службы томительное ожидание и очередное накручивание. Мол, вот теперь вы точно проникнетесь и поймете суть бытия. Вот старец-то точно скажет, как жить, чем заниматься, а главное где. Скажет в свинарнике. Ну так тому и быть. Еще служба, конечно, бессонная ночь, то есть все это, естественно, внушаемость повышается, то есть уже после бессонной ночи голова такая, и тут вот тебя просто там молотком добивают. А для чего это делается? Ну, а кто-то должен за свиньями ухаживать. Что характерно, чтобы не попадать на прием к Ионикию, наш оператор сразу же сбежал. Да, туда тащит чуть ли не силком. И тут же за ним началась охота. Организаторы паломничества во главе с той самой Фатинией просто обыскались. А батюшка уже принимает, да? Нет, вот сейчас вот это собор у меня уже вот сейчас закончилось, сейчас будет принимать, да. Нагнетание и подготовка идет полным ходом, и на самом пороге в очереди самые разные люди. Одна девушка пришла в слезах с просьбой отпустить ее хоть на пару дней. Не, мне это не нужно. Какие-то личные проблемы. Было видно, в обители она давно. Помощник, он же охранник с бородой и рацией, в курсе проблем, но говорит, нужно подождать, как старец скажет. А кого-то не находили? Нет, слава богу, на нашем пока все найдено. Все найдено. Но то, что они сами уже не хотели возвращаться, там у них какие-то свои... Это были причины якобы благословения, и поэтому мы поднимали этот вопрос с отцом Ионикием. В очереди и молодые пары просят благословения венчаться. Радость Ионикия. Охранник говорит, старцу это нравится.
Следом питерские парни из автобуса, с которыми мы ехали. Еще в пути один из них признавался, что хочет остаться на хозяйстве, подсобить в работе, якобы таким образом очиститься телом и душой. Его приятель вроде как оставаться не собирался, чисто за компанию посмотреть, помолиться и возвращаться домой. И здесь интересный момент, какие грехи нужно искупить ежеминутной чихачевской молитвой и работой, само собой. За несколько дней до поездки мы созвонились с местным батюшкой Андреем Ефановым. Раньше, по теме Чихачева, он щедро раздавал интервью. Сейчас же попросил без его участия. И все же в телефонном разговоре отец Андрей поведал, на какие удочки цепляет паломников старец. Это грехи, взывание к самому откровенному, что верующему человеку это стыд и срам. Любимая его тема сексуальная. Родовые какие-то грехи, родовые проклятия, какие-то там юношеские, там, не юношеские половые грехи. Он зациклен на этой теме половых грехов и каких-то родовых проклятий. Те грехи, которые он приводит, почему зацеплены именно на блуде и на венчании? Ну, опять же, потому что вся сексуальная сфера – это самый лучший способ манипулировать людьми. Потому что, когда он там начинает расспрашивать, естественно, человек стесняется. Он подавляет стыд и что-то говорит, он уже, значит, в руках того человека, которому сказал, и который узнал какие-то вещи о нем, которые он предпочел бы, чтобы другие люди не знали. Из обязательного. Уже в дверях охранник предупреждает. Перед тем, как заговорить со старцем, нужно обязательно бахнуться на колени, перекреститься и четко произнести «Христос воскрес». И даже после этого только слушать и отвечать на вопросы. Христос воскрес, батюшка. Я в первый раз. Грешно без венца жить. Вся жизнь была блудная. Ну, друзья, оказывается, как и предполагал отец Андрей, я блудил, я невенчанный. В принципе, все нормально, все идет по плану. Все, кто сходил к Ионикию и рассказал про свою беду, получили все-таки странные ответы. Помните женщину, которая хотела излечить свою дочь? Девочке старец посоветовал бросить пить таблетки. Самое жесткое, что родительница работает в аптеке и точно знает, как важны лекарства, которые прописывают доктора. Там, понимаете, он прав совершенно. То есть, когда таблетки психотропные, когда она начала пить, то у нее резко ухудшилось зрение. И вот я сейчас говорила с ним об этом, и он сказал, из-за этого ухудшилось. Она практически не видит. То есть здесь, понимаете, выбора-то особого нет. Так врачи не могли сказать, что бросайте таблетки, либо одно обследовать. А там, знаете, там есть это побочный эффект. Я вот не поняла, нас сегодня не будут кормить? Есть случаи летальные. Просто, есть летальные случаи, когда человек не принимает лекарства. Они нужны. И священник в этот момент, он должен как бы благословить, разрешить. Потому что, как мы без жизни необходимых лекарств? У человека там, например, либо сахар, или еще что-то. Ведь мы даже знаем, если человек приходит на богослужение, и перед службой ему становится, плохо, давление или еще что-то, нас, благословение святейшего патриарха, человек может принимать лекарства перед причастием. Потому что мы не знаем, какие бывают случаи. Мужик Егор, которого везла мать, чтобы излечить от пьянства. Сначала он пробегал по территории, его все искали, потом проспал полслужбы. Вроде как сходил к Ионикию, помогло или нет, не знаю. Но, судя по свежим фоткам, он оброс бородой и нашел себе любимую. Те самые друзья из Питера, того, что ехал чисто за компанию с приятелем, старец оставил в послушании, определил свинарники. А вот его другу, напротив, пришлось проситься у Ионикия остаться в обители. Больше всего рад, кажется, охранник. Парни, вот ваш начальник, Марина. Марина? Да, Марина, вот. Вот. Орлы. Христос воскрес. Ну что, поехали? Марина, я батюшку оставил. Пока не отмолятся, да? Они пусть позвонят, когда их собирать. Мы через неделю приедете. Мы завтра будем благословение брать у батюшки, чтобы завтра все равно не успели.
просто Ионикий использовал определенные тактики. Обычно в этих автобусах люди общаются. И тот молодой человек, очевидно, кому-то что-то сказал о себе, что было передано Ионикию, которое поразило его тем, что он там заглянул к нему в душу, узнал какие-то вещи про него, которые, по идее, он никак не знал. Это уже очень такой мощный инструмент для того, чтобы потом вынудить человека остаться. То есть свой человек в автобусе, конечно, постоянно? Конечно, да, который слушает. Вы же не хотели вдвоем, я так понимаю? Не, вообще, я, в принципе, готов был остаться, а сказал... Как бы я сам попросился, что он первого оставил. Я говорю, давайте. И я тоже. Ну все, удачи. Все, также удачи. Счастливо. Хорошо. Сейчас доедем туда доедем. Так а что, будете просить, чтобы уехать, потому что, Не знаю, там подскажут дальнейшие события. Сами разберутся. А сейчас не вариант вообще никак. Я понял, да. Жестко у вас подходы. Ну да. А мы найдем, у нас Там все само сложится, надо доверять. Итак, свобода. Меня Ионикий не оставил. Впрочем, на единственный вопрос, который ему задал, получил очень уж логичный ответ. Как меняют деньги людей? Как? Деньги меняют людей. Деньги? Меняют людей. Почему меняют людей деньги? Да потому что мы далеки от Бога. Если мы будем в Боге, то нас не будут интересовать эти деньги. Но какие деньги и материальное благо все же интересны отцу Ионикию? Здесь, на Большой Грузинской, официально прописан Иван Данилович Ефименко. Это в миру. На самом деле отец Ионикий. В 100-метровой квартире он также по документам проживает со своей бывшей супругой и ее дочерью. Как писали некоторые СМИ, именно это жилище в свое время передали отцу Ионикию его послушники. За какие заслуги, сейчас сказать сложно. Никто так и не сказал, кто сейчас проживает в квартире, хотя СМИ писали, что видели там странную пару в темных одеяниях. Возможно, послушники или квартиранты отца Ионикия. Вы не знаете, да? 160-я квартира. Не знаете, да? А Чехачевская вот секта там якобы, и кому-то переписывали здесь квартиры, вот на батюшковую кого-то. Вообще не знаете. Говорили, есть квартира поскромнее в Нижнем Новгороде, но все же основной актив – так называемый монастырь. Взлетаем над владениями Чехачевского старца. Мы видим огромный комплекс зданий, административные, хоздвор, свинарники, коровники, какие-то заготовительные цеха, хаотично разбросаны домики и бараки послушников, которые днем работают, а ночью служат. Судя по кадастровым кадрам и выпискам из реестра, все это принадлежит Ионикию. Все, кроме маленького островка, на котором стоит Свято-Никольский храм. Он числится за Кинешемской епархией. Получается вроде анклава, в который и пройти-то нельзя. Везде частная территория старца-лендлорда. Приобрести столько земли не по карману деревенскому священнику, даже весьма прозорливому. Одной Божьей помощью здесь точно не обойтись. Спонсоры. Выгодно ли кому-то иметь такого ручного старца? И есть ли такие вот? Богатые люди такие же суеверные люди, а может даже еще более суеверные, чем другие. И в этом смысле там Ионикий мог произвести на кого-то впечатление, мог кому-то что-то угадать того, что с ним случится. И эти люди считают себя там обязанными и поддерживают его. И опять же боятся, что если не будут, то с ним что-то такое случится. Ну и без спонсоров на имени Ионикия есть кому разжиться. Бытует мнение, что за спиной, а может и на глазах старца, его приближенные заколачивают огромные деньги. Можно ли относиться как к старцу, отцу Ионикию? И вообще, есть ли такое понятие, как ручной старец для кого-то? То есть мы говорим уже об окружении этого человека. Ну, старец, он должен свою деятельность производить только по благословению правящего архиерея, с его благословения. Отец Ионикий этого благословения не получал. То есть у него этого благословения нет. Насчет отца Ионикия как ручного старца, это на самом деле, может, кому-то он помог как священник. Возможно,
кто-то захотел просто на самом деле приподняться на имени отца Ионики. Это тоже возможно все. Ну, как вы думаете, это имя уже монетизировано? Оно раскручено как бренд, чтобы его продавать сейчас вот таким паломническим группам? Ну, мы уже с вами видим, что паломников приезжает очень много, что можно сказать, что это имя уже известное. И плюсом ко всему звонков очень много поступает в епархию. Ладно бы, если бы с нашей Ивановской области, но и извне очень много тоже поступает со всей страны. Нижегородская область, город Бор. Если вы думаете, что чихачевские не едят мясо, ошибаетесь. Некоторое время назад сюда приезжали послушники, в том числе и мать Екатерины Рыбиной, и организовали свой мясокомбинат. Причем делали тушенку в промышленных масштабах. Вывозили на какой-то мясной комбинат, завод. И там они разделывали свинину. Собственница здания по какой-то причине, почему-то, я не знаю почему, она им продала это здание, не поставив даже нас в известие. Вы же знаете, да, вот у нас есть закон Российской Федерации, что если есть арендатор, с которым подписан договор, то есть мы имеем первое право выкупа и т.д. и т.п. То есть нас поставили перед фактом 8 августа в том году, да, что здание продано вот этим господам. И больше мы эту собственность не видели, ничего нет самое. Но платятся деньги, мы платим деньги частному лицу, товарищу, который там у них в монастыре. Из Чихачева, получается. Ну, он там, да, но мы же с вами понимаем, что они там не устроены все на работу. Мы нашли того, кто знает, как здание перешло в собственность чихачевского послушника. Собеседник скрывает лицо, потому как в Нижнем Новгороде он человек известный. В свое время вместе с такой Перелыгиной Мариной Дмитриевной он занимался мясным бизнесом. Мясопродукты, то есть это полуфабрикаты, котлеты, в основном куриный ассортимент. Мы в аренду взяли вот это вот здание сначала, а потом его купили за счет средств банков, выкупили у хозяев. Борский? Это Борский МПК, да, МПК Борский, который назвали в итоге. Бухгалтерией руководила в основном она, да. То есть я в бухгалтерию не лез вообще, потому что вот весь процесс наценки, сбыта, закупки сырья и так далее курировала полностью она. В 2015-2016 году у нее первые признаки были онкологии, те операцию сделали там, то есть управление как таковое уже было нарушено. Начались проблемы с финансами, деньги начали зависать у покупателей, поставщикам мы вовремя не расплачивались. После того, как она скончалась, казалось бы, предприятие должно было остановиться, заглохнуть, да, и прекратить свое существование. Видимо, какая-то связь Марины Дмитриевны с этой организацией в Чихачево была, то есть ей либо помогли финансово, скорее всего финансово, насколько вот я информирован, для того, чтобы вытащить здание из-под ареста, то есть оно арестовано было после того, как неплатежи регулярные стали, банки арестовали его. То есть оно не могло продаваться, соответственно, не распоряжаться ним никто не мог. То ли оплатив сумму, то ли каким-то договором, то ли взаиморасчетом стало свободным. И было переоформлено на дочь Марины Дмитриевны, Наталью. Здесь начинается самое интересное. Наталья Перелыгина, она же Наталья Маслова, она же Наталья Рыбина. Знакомая фамилия, не правда ли? Продает это здание человеку из Чихачева. Она его решила продать, избавиться от него. То есть, грубо говоря, получить деньги. И тут как тут объявились. Да, и тут снова на горизонте всплыли чихачи. То есть появился некий Алексей, который, я так понял, может, не лично из кармана вынул эти деньги. О какой сумме говорить тоже не буду, не могу сказать. Может быть, это были перечисления на счет, может быть, это были действительно личные деньги его, или чихачевские деньги общественные, то есть из монастыря из этого. То есть я не берусь судить, но сам факт то, что договор купли-продажи есть, новым собственником стал этот Алексей, как физлицо. Как церковь Чихачева там не фигурирует, но он представитель ее. Смысл в том, что он не хотел афишировать свое «я», то есть свое физическое лицо, как покупателя. То есть и просил о том, что когда арендные деньги перечислялись ему, сначала они отдавались вообще в наличке, а когда он открыл счет, перечислялись на счет, то есть
не хотел, чтобы как бы до непосредственно Чихачевской церкви дошла та информация, что он получает деньги. Вы хотели найти этого человека, кому это принадлежит, чтобы пообщаться с ним уже ближе. Ну, мало того, что меня там мне сказали, что я проклята. Серьезно? Блудите. Ну да. И мне было предложено тоже там сначала-то как бы очиститься. Остаться предлагали? Да. Да ладно? Да, но я когда зашла в Ничего церковь, себе. я говорю, слушайте, а хоть какой-нибудь там дезодорант, может, у вас есть? Ну, в общем, Вы тоже это меня почувствовали? погнали оттуда. Может, лет 40 ему. В рясе он? Нет, он в обычной форме. Ну, по гражданской одежде, да, да? причем я даже удивилась, он пошел есть мясо. А мясо даже пошел есть? Да, вот. Действительно, бытует мнение, что чихачевские не едят мясо. То есть свиней, которых они выращивают, продают или отдают на убой. И с ним было 2 яйца, которые были в рясах. Я ему сказала, ко мне их сюда не заводи. Потому что, потому что вот так вот. Ну, вы не хотите. Я говорю, да, Аллах Акбар, все. Что делать здесь? Да. Ну, вот примерно я прикидываю, что они за 15 миллионов купили его. Вопрос, да, откуда у них деньги? Ну, ладно. А вы у батюшки Келли-то видели? Я офигела, знаете, мы бизнесом с мужем занимаемся там уже 20 лет, да? Ну, у нас такой мебели нет. Возвращаясь к делке с Чихачевскими, Наталья Маслова, себя она называет гештальт-терапевтом и успешным психологом. Добрый день, дорогие друзья. Судя по выписке из реестра, продала здание почти за 13 миллионов рублей некому Алексею Каленову. Это, так скажем, большой-большой человек, я имею в виду ростом и массой, из 90-х, с теми же, так скажем, наклонностями и привычками, ну и, видимо, из какой-то криминальной среды. Он имеет принадлежность чихачам. Алексей Николаевич Каленов. СМИ называют его доверенным лицом и помощником Ионики, считай, первый после Бога. Он, видимо, распорядитель старца. Очевидно, он был в курсе дел прихожанки и владелицы здания, той самой Марины Перелыгиной, раз уж после ее смерти он так быстро приобрел у ее дочери мясокомбинат. Мы попытались поговорить с Натальей Масловой-Перелыгиной, в том числе о тех людях, которых привозили из Чихачева на мясокомбинат в Бор. Ничего не вышло, к сожалению. А как на вас вышел продавец этот? Покупатель, извиняюсь. Я не готова отвечать на эти вопросы. Если у вас есть какие-то вопросы, я готова сесть со своим адвокатом в отделе полиции и об этом разговаривать. Да это обычный журналистский вопрос. Мне эти люди, кто там был, что там было, меня мало не интересовало. Я люблю деньги, недвижку, машины. Все, больше меня ничего не волнует в этой жизни. Круто. Но вернемся в Чихачево. До обители 2 километра. Примерно здесь заканчивается радиоволна, на которой вещают свои молитвы чихачевские. В округе несколько заброшенных деревень, в которых люди уже практически не живут. Многие, как говорят, покинули свои дома, чтобы уйти на служение в монастырь. Был вопрос, куда все-таки пропадают люди из так называемой обители. Мы попытались разузнать это. Послушникам с чужими разговаривать нельзя. А вот местные жители оказались более чем разговорчивы. Не все, конечно. Мы вот снимаем репортаж по поводу того храма вот Чихачева, отца Ионики. Мы только что туда ездили. Я так понимаю, вы здесь живете рядом и служите там же, да? А что они делают? Ну, не подействуют эти слова, они просто они не действуют. Ну что там, силком тащат туда людей? Вы вообще, ходили туда, знаете? Не ходим. Не ходите? Вот это. Или вон. Ага. А вы почему не ходите? Там просто... Что вы тут делаете? А, может... Я вас не приглашала никого. Да не, мы не украсть ничего не пришли, мы просто пообщаться, поговорить. Свороваться нечего. Мы про монастырь хотим узнать. А в монастырь я не хожу. Чего там делать? Не знаю, кто там живет и чего там живет. Кто их знает. Много всякой там бяки и колебяки. Бяки? А какая именно? Просто там вот странно... Не знаю, так молодой человек лезет в монастырь. И по какой черту не лезет в монастырь-то? Работать, что ли? Ну да, вот. Ну, якобы там, если больные алкоголизмом, наркоманией... Вон какое кладбище-то. Вон какое кладбище-то. Сколько народ лежит. Вот этого храма. Оттуда, да? Да. Возят людей. Вы видели? Да где я увижу, когда я ползком ползаю? Прекрасный разговор. Нам надо обязательно на это кладбище. Интересный момент. Стихийное кладбище, которое расположилось по дороге в Чихачево.
до официального муниципального совсем недалеко. Но послушники решили организовать свое, выгодное для себя. Судя по кадастру, земли действительно выделены под кладбище. На территории разметки под новые захоронения, стоимость площадей чуть больше 1 000 000 рублей. Однако никакой другой информации в документах нет. Есть и старые могилы, и свежие. У надгробия безымянные кресты и могильные камни. На них ничего не написано. Ни имен, ни фамилий, ни дат. Кто эти люди здесь захоронены, непонятно. Ну и для чего это сделано, тоже не ясно. Еще одна странность – таблички с именами монахов и монахинь. Евлампия, Сафония, Фатиния. Указаны только даты рождения и смерти. Фио нет. И вот здесь интересно, если близкие потеряли с ними связь, они никогда не узнают, где захоронены их родственники. Случаи бывали, что люди пропадают, либо люди не могут дозвониться до своих родственников. Но насчет этого кладбища можем сказать то, что на балансе администрации его нет. Отец Ионикий говорит, что это кладбище тоже не принадлежит ему. Так как же выстроена система Чихачева и почему ее все-таки называют сектой? Отец Ионикий во главе, а дальше уже помощники, которые отсидевшие помощники. Они же большинство, кто сидел, кто еще за что-то. И получается вот такой настрой. Они все с рациями, каждого рация, не знаю сейчас как. Они друг другу передают там то-то, то-то. ЧОП. Да. Казаки ряженые. Ни одного настоящего казака я не знаю. Не видел. Мы приехали к отцу Ионикию, да? С архимандрит Ионикий. Чихачева, Ивановская область. Нам сказали, что астраханское казачество там приехало из Астрахани. Мы навели справки. К казакам Астрахани обратились с письмом. На что они нам ответили: в Чихачево наших казаков нет. Отдельный разговор про казачество, которое духовно и не только там окормляется. По сути, все, кого удалось установить, кто посещал и посещает обитель Ионикия, гости из ДНР и ЛНР. Есть даже казачка со своим собственным фондом помощи, через который тоже, видимо, проходят определенные чихачевские финансы. Это Елена Высоцкая, директор фонда «Спас нерукотворный». Она же боевая подруга с позывным «Мухтар Шариков». Одна из центровых в казаческом оплоте чихачей. И отвечает по тому же телефону, что и Алексей Каленов, тот самый, правая рука Ионикия, бизнесмен из 90-х с личным зданием и тушеночной фабрикой. В Чихачево действительно много кого. Кто-то бывший военный, кто-то действующий сотрудник спецслужб. Некоторые из этих старчиков заручаются поддержкой тех или иных силовиков, которых, опять же, они могут таким же образом к себе завербовать, которые там архиерею говорят, вот так вот там его не трогай. Так, опять же, в нескольких епархиях было, я знаю ситуацию. Но проблема в том, что если этим не заниматься, в конечном итоге все равно будет хуже. С одним из них мы попытались поговорить, но без благословения Максим Белый на полноценное интервью не согласился. Это про него в свое время говорили в СМИ, что он передал все имущество чихачам. В разговоре мужчина и сам это подтвердил, говорит, оставил только самую малость, чтобы хватало на жизнь, и посоветовал свой пример другим. Послушник не должен владеть недвижимым имуществом и, как это часто бывает, отписывает его общине. Охранник Ионикия – это Максим Белый. Еще в апреле 2020 года он был генеральным директором компании, которая владеет сетью фитнес-клубов. Кстати, Белый тоже в курсе дел Ионикия. Судя по всему, бывший сотрудник силового спецподразделения, разведчик и участник боевых действий, как и Каленов, входит в какой-то совет приближенных. К примеру, Максим знает о некоем предложении от епархии. Да, с 12 до 11 год. То есть у нас есть официальная бумага, требует. Интересна еще одна личность, связанная с чихачами. Племянник 14-го патриарха Руси, протоиерей Василий Извеков, лично вручал старцу полковничий казачий чин. Извеков – влиятельный священник с обширными связями. Он еще называет себя большим атаманом и казачьим генералом. Но самое главное, на него работает куча сайтов церковно-казаческо-монархического направления. Серьезная смесь. На Ютубе там Михаил Махов, может, вы видели даже. Добрый день, дорогие мои. Священник, который уже лишен тоже сана, начал его как-то пиарить, потому что там, получается, он тоже, наверное, я думаю, что он в доле в какой-то был. Кто выступал против меня, которого считают, что я организатор всей этой
всего этого сопротивления, стояния за Чихачева. Это можно считать церковной оппозицией вот этих вот людей, которые стали отступниками и хотят создать, может быть, свое движение как-нибудь? Тяжело сказать, потому что на самом деле... Но обрести реальную силу они могут? Да, мне кажется, они уже обретают ее. Потому что если мы с вами посмотрим, то уже обретают силу. Их очень много. Вот. И тем более вот такие вот батюшки запрещенные, они все так и собираются потихоньку. Они же идут против решения правящего архиерея, против святейшего патриарха. Хотя вроде они его и поминают, их тоже тяжело сказать. Кстати, этот самый Михаил Махов считает, что противостояние между чихачевскими и епархией началось именно с ссоры Ионикия и епископа Илариона. Якобы Ян Кайгородцев, так в миру зовут главу епархии, слишком тоталитарен в своем правлении и не прощает служителям, если те не исполняют его воли. Вот так под горячую руку и попал Ионикий, который, к сведению, старше владыки почти на 30 лет. Впрочем, про любого можно накопать в интернете кучу чего интересного. И про чихачевского старца, и про самого епископа Илариона. Тут, например, писали, что Кайгородцев находился в розыске за валютные махинации и спекуляции с антиквариатом. Наверное, речь про иконы. Ну а по базам судебных приставов за ним тоже числились мелкие грешки, штрафы по линии ГИБДД. Все относительно. Вот почему он не может, прости меня, Господи, такой старец, смириться ради всех вас, ради всех нас, ради всей епархии, ради всех тысяч людей, которые к нему едут. Защитники Ионикия уверены, его просто оклеветали и пытаются отжать частную обитель. Эти же защитники утверждают, что любой желающий может приехать и своими глазами убедиться, как мирно протекает там жизнь. Но вот когда речь заходит про общение на камеру, все эти заявления о гостеприимстве куда-то улетучиваются. Вот мы находимся на входе в обитель, как слышно, даже не видно, то, что мы уже приближаемся к таинству. Везде камеры наблюдения стоят по периметру, то есть лишних людей здесь точно не будет. Съемка запрещена, указано, но документов мы не видим, охраны пока нет, поэтому будем идти. Почему-то нельзя пуделем сюда ходить. Вообще территория обширная достаточно. Мы только что прилетели на коптере. Все это частная территория. Только что выехал трактор Кировец, который пошел окучивать поля. Ну, можно представить, на каких масштабах держится сельское хозяйство местное у отца Ионикия. Круглосуточно идет служба. Кто-то читает постоянно. Здесь даже радио свое 102 FM, которое бьет по всей округе. Любой желающий может подключиться. Круглосуточно, 24 часа в сутки идет молитва. Вот, кстати, электротачки, которые закуплены здесь, ну, штук 10, наверное, точно. Представьте, какие суммы, чтобы разгоняли послушники и трудники, рассекали по всей территории. Ну, удобно, да, но это денег стоит тоже. Но сейчас мы идем к административным зданиям этого комплекса. Они находятся рядом со старым храмом. Вот там уже начинается хозяйственная часть. Свинарники, коровники, какие-то курятники. Ну, огромный комплекс АПК. А вот это, что строится, вообще непонятно. Но там должна быть вертолетная площадка. Вот хоздвор, о котором мы говорили. Ну, техники, 1, 2, 3, 4 трактора. Новый совсем. Какие-то арматуры. Видимо, здесь же и СТО находится. Идем дальше. Посторонним не ходить. Ну вот видно. Здесь же чинят трактора. Ну, такой комплекс топить действительно нужно много дров. Вот что я говорил, десятки бочек с топливом. То есть тоже закуплено для производства. Кем, за какие деньги. Здрасте. У вас есть благословение? А где его получить? Мы просто не знаем. Что касается благословления. По сути, в Чихачево это разрешение от лендлорда, хозяина земель, чтобы войти на его частную территорию. А вот с камерой или без это вообще не имеет значения. Ну а мы снова встретились с отцом Ионикием, теперь уже без падения на колени и упоминаний про блуд.
Христос воскрес. Христос воскрес. Они хотят задать несколько вопросов, батюшка, и записать это на камеру. Нет, я не даю интервью. А может, кто-то из представителей, помощников? Представителей Как нет. приехали, так и... Ну, то есть, ребят, как бы... То есть нет? Нет. Хорошо. Это же внутри церкви. Это мы тут сами решим вопрос, а вы при чем? Это ж суета. Главное быть в Боге. Единственное, что нам разрешили, это снять Свято-Никольский храм. Только он на всей этой огромной территории принадлежит епархии. А вход это основной здесь, да? С другой стороны. Кстати, о сопровождающем нас охраннике. Его зовут Василий, и в отличие от того, когда я стоял на пороге, теперь он не так разговорчив. Ну вот этот спор епархии, он, Я не в курсе. В свое время Василий сам имел обширный строительный и обувной бизнес. В его коммерческих схемах были, и судя по действующим ООО, до сих пор есть миллионные контракты. Но он также по велению Господа помогает отцу Ионикию. А совсем скоро, с его слов, Василий будет служить священником в Карелии. ну, РПЦ сюда может зайти беспрепятственно, да. У них ключи. Ага. Благочинный есть, который может сюда приехать. Ну, то есть получилось, что это находится внутри частной территории. Пока не ясно, перейдет ли от частного к общему хотя бы часть владений Ивана Даниловича Ефименко, то есть отца Ионикия. Но, кажется, именно этого, как и говорилось ранее, добивается местная епархия. Слишком неудобно иметь дело с гордым лендлордом, не признающим власть свыше, кроме Господа Бога, конечно. На днях патриарх Кирилл принял окончательное решение лишить старца Ионикия священного сана. Если проводить аналогию между попами и сотрудниками МВД и СК, это как увольнение из органов с позором без права вернуться на службу. Тот же патриарх Кирилл говорил, извержение из сана означает одновременно и гибель души. Вопрос только чьей, Растриги Ионикия, либо тех, кто на нем наживается. Кстати, уголовное дело о насильном удержании людей в Чихачево до сих пор расследуется, уже почти год как. Так что с непокорным лендлордом и его свитой еще можно поторговаться. Но какой будет цена вопроса? Это Стрингер, подписывайтесь на канал, ставьте лайки и следите за нашими выпусками.